Это занятие для меня прежде всего релакс. Это, во-первых, очень красиво. Это то, что приносит вдохновение. Заниматься мыловарением я начала более 2 лет назад. Благодаря всем этим натуральным наполнителям пользоваться можно этим мылом с большим удовольствием. Мыло ручной работы может послужить оригинальным подарком как для взрослого, так и для ребенка. Это экологически чистый продукт на основе прямого очищающего действия. Оно оказывает косметический эффект, содержит целебные натуральные компоненты, засушенные растения, исламские лечебные масла, масло черного тмина, масло хильбы, мед, специи, ароматические эфирные масла. Мыло ручной работы имеет привлекательный внешний вид. Каждая партия интересна и индивидуальна. Мыло, изготовленное вручную, учитывает все вкусы и потребности клиента. Состав, цвет, форма, размер, аромат. Все может быть исключительно по заказу. Кроме мыловарения я занимаюсь другими видами творчества. Делаю картины из природных материалов, бисерные картины, деревья бисерные, сувениры в национальном стиле. Иногда пишу стихи. Его всегда приятно подарить друзьям, знакомым, близким. Это особое внимание человеку, которому вы дарите эту вещь. Намного приятнее получить в подарок вещь ручной работы, чем ту, которую вы купили в магазине.